Братья и сестры, я также хочу увидеть этот город золотой, также моя мечта войти туда. Вот маленькое такое предисловие, как первый брат говорил, что Иисус пришел на эту землю для того, чтобы очистить наши сердца и для того, чтобы призвать тех, которые еще с Ним не примирились. А второй брат говорил, что ангелы в небе поют. И хочу вам сказать, что в моей жизни тоже когда-то, однажды пели ангелы. Это когда 14 лет назад мой муж покаялся и принял Иисуса Христа своим Господом и Спасителем. Слава Ему! Бог стучит. Бог стучит в твое сердце, мой друг, на твою, невзирая беспечность, и тебе, как спасательный круг, Он сейчас подарить хочет вечность. Вот сейчас, когда ты, как корабль, словно в море в сомнениях тонешь, вот сейчас, когда ты, словно раб, сбросить цепи греховные можешь, вот сейчас, в этот миг, когда ты не готов стать Его достоянием, осознание своей нищеты есть не первый ли шаг к покаянию. Он стучит в твое сердце дождем, слез, нахлынувших в муках прозрения, и с любовью отеческой ждет, чтобы ты потянулся к прощению, чтобы в небо с несчастной земли белой птицей взметнулась, прости, чтобы ты, изможденный грехами, заключил свой завет с небесами. Бог стучит в твое сердце, мой друг, на твою, невзирая беспечность, и тебе, как спасательный круг, Он сейчас подарить хочет вечность. Слава Богу!